Всем привет! Очередной ящик со спичками на нашем канале. Так уж получилось, что сразу мне в руки попалось несколько таких больших коробок. И приходится выдумывать, что можно с них сделать. С этим ящиком, я думаю, можно просто устроить большой костер, высыпать все спички из спичечных коробков, сделать большую кучу и поджечь. Честно говоря, в детстве меня кучу раз посещала такая мысль, но свою мечту я так и не осуществил. Поэтому давайте сделаем опыт, высыпем все спички в одну огромную кучу и осуществим мою детскую мечту. Может быть, не только мою, может быть, кто-то из вас тоже задумывался об этом. Ну что, поехали. Вытащили все стоп-блоков с коробками, вскрываем их и начинаем высыпать в ящик. И так нужно повторить 1000 раз. А если считать блоками, то всего лишь сотни. Ну, я думаю, часа за 3 я должен справиться. Все спички вытащили из коробков и пересыпали вот в этот большой ящик, в котором находились коробки со спичками. Объем извлеченных спичек примерно равен этому ящику. Тут даже есть небольшая горка, но спички еще утрясутся, и поэтому будем считать, что здесь ровно ящик спичек. Но самих коробков пустых оказалось по объему значительно больше. Также есть еще немножко коробков на полу. Сейчас я коробки утилизирую, то есть просто закину в пакеты для мусора и отнесу на помойку. А из вот этих спичек мы с вами устроим большой костер на природе. Поэтому все, давайте я пакуюсь и увидимся на природе. Нашел я место одно недалеко от города, на берегу замерзшего залива. Тут небольшой ветерок, поэтому возможны накладочки со звуком. Место красивое. Тут уже был раньше костерок, беседка неподалеку. Летом это место пользуется большой популярностью, поэтому думаю, здесь вполне безопасно сжечь наши спички. Ящик я уже поставил рядом с костровищем. Ракушки на берегу, гребешки. Летом здесь можно неплохо отведать морских деликатесов, крабов, гребешков, устриц, мидий. Здесь их буквально целые залежи. Сейчас откроем ящик и высыпем все спички в костровище. Потом подожгем и посмотрим, насколько быстро они у нас сгорят. Вскрываю ящик. Такая куча спичек. Еще раз повторюсь, никогда не видел костер с такого огромного количества. Ну, сейчас посмотрим. Думаю, сгорят они очень быстро. На улице, честно говоря, не очень тепло, руки красные.
Поэтому, может быть, даже еще и удастся погреться. Высыпаем спички. Не думал, что их столько много будет. Сейчас подсоберу и посмотрим, как они у нас будут гореть. Ну что, поджигаем. Небольшой ветерок. Но сейчас, думаю, все разгорится. Все, процесс пошел. Очень красиво все выглядит. Жара конкретная стоит. Костер очень красивый. Там где-то вдалеке рыбаки. Думаю, им тоже виден хорошо костер. Все классно получилось. Огонь очень яркий, насыщенный. Спички горят как за здрасте. Ну, в общем, мне такой костер очень нравится. Очень жарко. Классно. Шипение слышится от догорающихся головок. Пламя, наверное, размер имеет больше метра. Было еще больше. Ну, в общем, хороший костер получился. Скоро все прогорит. Еще буквально минута-другая. Те спички, что не сожглись, я сожгу. Коробку тоже. После нас останется тоже костровище. Аккуратненько. На том же месте, где было предыдущее.
Здесь спички уже почти прогорели. Все пышет жаром. Руки обжигает очень сильно. Угли яркие, красные. Жара неимоверная. В принципе, костер уже практически прогорел. Поэтому ждать окончания его затухания не будем. Всем спасибо, что досмотрели ролик до конца. До скорой встречи в новых видео.